Второй тип металлических каркасов лестниц – это лестница на прямом косауре. Классификация у нее условно идет под полную обшивку деревом, но некоторые заказчики оставляют эти лестницы открытыми, кладут только ступени и дальше не обшивают, но внешний вид у нее, в общем-то говоря, позволяет это сделать. Представляет на собой два направляющих косаура из профильной трубы преимущественно 100 на 50. Поверх косауров привариваются ступени из профильной трубы 50 на 50. И косауры в 2, 3, 4 местах соединяются горизонтальными профильными трубами. Также можно и профильную трубу приваривать на каждую ступень, но это уже по желанию заказчика и за дополнительные денежки.